Роза. Ты роза нежная в лучах рассвета, благоухаешь таинством небес, и тонкий аромат изыскан и прекрасен, как обещание моих чудес. Ты первая любовь, молчанье, храбрость, круг бесконечности, завернутый внутри, начало светлого и сильного и зрелость, достигнутая среди гнета и глуши. Ты благородна, жаждешь восхищения, и я тебя такой создал. Ты королева сада, без сомнения, я о тебе такой мечтал. Всю нежность, ласку, трепет, изысканность и хрупкость вдохнул с любовью я в твое лицо, чтобы твое сердечко осознало, как сладостно мне быть твоим отцом.